От теж у вас вже був час заварити цей чудовий казковий напій, а дегустувати ми його будемо разом з кавових діл, діл майстром та Олексієм Кушніруком. Вітаю вас, Олексію! Ми переглянули сюжет. Звичайно, у нас нема зараз можливості покуштувати кави. Дуже хочеться. Скажіть, ем, наскільки правильно все сказано в сюжеті? От ви, як майстер, прокоментувати щось хоч трішки, е, чи погоджуєтесь ви з цим твердженнями? Добрий день. Да, правильно. Действительно, в сюжете показали, как правильно приготовить сам кофе. Вот. Но, к сожалению, те бармены, которые готовят у нас кофе, ну, допускают очень много ошибок. То есть, наверное, я бы так сказал, даже 95% барменов, бариста, которые считают себя, да, они абсолютно не понимают, что они делают, как они готовят. Вот. И клиенты наверное не догадываются иногда, если не разбираются, да, я ну, правильно Клиенты, проводить. Они уже поставлены перед фактом. Клиент пришел, заплатил деньги, ему дали кофе, все. Ну, он считает, ну, наверное, кофе такой должен быть. А какой он должен быть, клиент, скорее всего, даже не понимает, даже не знает. Алексей, ну, какой он же вот. Ну, Цикаго. вот, как показали в сюжете, да, это плотная густая пенка. Это оттенок должен быть у пенки тоже такой специфический кофейный. Она не должна быть белая, она не должна быть темная. Вот. ну много зависит, конечно, от сорта кофе. Вот. не только от качества приготовления. А расскажите про сорты, да, бирж крепкий. Для каких людей от краще подбирать там, там консистенцию напоя? Вот сами зерна. Как их ну давайте определим, что такое крепость. Uh -huh. да? крепость это, наверное, количество кофеина, которое содержится в кофе. Вот. А, ну кофеин больше всего содержится, конечно, в рабусте. Вот. Арабика дает хороший привкус, хороший вкус, вот такие тонкие нотки, медовые там нежные нотки, да. А Робуста больше дает такую плотность, крепость. Вот именно насыщенность, плотную пенку дает рабуста. То есть арабика э, не, не настолько плотный, арабика больше нежный напиток, а рабуста больше плотный, насыщенный, больше кофеиновый такой напиток. Вот. Так что, я, якщо біж каву, то рабуста треба выбирать, а если біж нежную, то арабику. Да, и они естественно э, по, отличаются по, по цене. То есть арабика она более дорогая, рабуста более дешевая. Ну чаще используют купажи именно там рабусты с арабикой, вот, потому что э, чистая арабика э, она немножко кислит, многие не воспринимают этот вкус, вот. А, ну, чистая рабуста, она, наоборот, очень горчит, такой приземленный привкус у нее. Алексей, вот. 50 на 50, чек это может 50 на 40, ну, так, для ну, побывателя Есть просто. еще такое мнение, как ложка дегтя в бочке с медом, да, это рабуста в арабике, да, испортить робустой именно натуральный вкус арабики. Вот. Ну, я немножко не согласен с этим мнением, вот, потому что а, все-таки... Ну, я думаю, что должно быть процентов 10, хотя бы 20%, но рабусты именно в арабике. Потому что рабуста она все-таки подчеркнет вот эту плотность. Она сделает красивую картинку а, вот в самой чашке. Да, то есть кофе будет красиво выглядеть. А, скорее из-за рабусты. Появится плотная пенка. Ну, как-то так. Плюс, как бы, количество кофеина это немаловажный фактор. Вот, потому что люди в первую очередь пьют кофе, э, насладиться, а с другой стороны, там, допустим, с утра проснуться, выпить чашку кофе, ну да, нужна рабуста, нужно немножко кофеина, ну хотя в арабике тоже есть кофеин, но в рабусте гораздо больше. Может еще какие-то компоненты будут присутствовать? чи это уже не якісна кава, какие-то ну, есть, додатковые? есть такие наполнители разные вкусовые, но ну, я не советую их использовать, они больше вредят, конечно, по вкусу. Просто не вкуснее да, становится. Просто арабика да. и достаточно вам, чтобы насладиться сегодняю кавой. Если что-то еще, то это давайте говорить быть... качественная арабика, Як, да, можно. Якісная. Да, арабика, ну тоже ее собирают по-разному. Арабика там прорастает в разных регионах. Вот ценовая категория арабики тоже очень широкая. Вот можно взять дорогую арабику, можно взять дешевую арабику. Вот, и на это многих, будет суть его Ну, конечно. На многих упаковках там пишут 100% арабика, ну кофе почему-то стоит там 150 гривен за килограмм. Ну как такое возможно? Ну, в принципе, возможно, но это арабика, какой-то там отсев, там сплошной отсев, остатки, да, от качественной арабики. Вот она как бы стоит дешево, ну, вроде бы арабика. Будет нагадывать и каву, но <laughs> ничего спильного больше, <laughs> кроме с не будет спильного с кавой. Да, Скажіть, согласен. будь ласка, про ресторани. Ну, я знаю, що у нас ресторани, кафетері, так в Запоріжжі ну, мало таких е, закладів, де готують дійсно е, каву на вищу, вищу якості. Мало, к сожалению, мало. І це проблема. Да, так, це действительно проблема. Вот. Часто, ну, У мене много знакомых, там, хозяева ресторанів, таких вот заведений, вот, которые там. Стараються хоч як-то підтримувати. Від чого качество? це залежить? Від поганих майстерів, поганої кави, чи... через те, що наш народ більш ну, не, не вміє оцінювати гарно. Тобто їм все рівно, щоб тільки нагадувало каву. Не, не, ну, не розуміється на ній. В чому проблема? Ну, давайте так. Давайте про ресторан. А, ресторан. который держит марку да то есть он сразу э, изначально закупает дорогой кофе то есть это может быть стопроцентная арабика э, не дешевая это может быть там с, даже с небольшим добавлением робусты кофе да вот но э, при этом э, ресторану нужно держать человека у себя на баре который качественно приготовит этот кофе вот ну это проблема найти такого человека то есть обычно бармен как он там делает напитки красивые Э, ну, обычная работа на баре, да, но ну, вот приготовить кофе... Это э, выявляется. Да, это целое, целое искусство. Непосвященный человек, когда приходит, смотрит, как готовится эспрессо на баре, да, он, он не понимает, ну, приготовили и приготовили, вот и все. А посвященный человек, он уже смотрит на это. Вот я прихожу, допустим, смотрю, как бармен готовит кофе, мне сразу понятно, я начинаю просто, ну как такое можно потом пить? Вот я, я уже не воспринимаю этот кофе как за, как за напиток, потому что я уже изначально вижу много ошибок, которые допускают бармены во время приготовления. Вот. А потом какие помилки допускают частицы мясо? Ну чаще всего, э, ну для приготовления кофе нужно обязательно выдержать температуру воды. Да, температура воды должна быть там в очень узком диапазоне. Это э, любой кофе, там рабуста, арабика, там самая дорогая арабика и самая дешевая рабуста, да, если взять. Вот они все готовятся э, при температуре где-то от 86 до 94 градусов. Вот превысить температуру – это пережечь кофе. Немножко ниже будет температура, буквально там градус 2 Чтобы Это не доварить смок... кофе. На да, на вкус это существенно сразу будет чувствоваться. Вот а, бармен, когда готовит кофе, первая же его ошибка – это э, он не проливает воду с кофейного аппарата. То есть он просто включает его и начинает готовить кофе на вот матером, таком кипятке, который проливается с поста. Вот все, кофе моментально пережигается. И вот увидев эту картину, я сразу понимаю, что все, качество не будет, невозможно получить качество. Вот. Поэтому ну такие такие положения, понимаете, бариста он понимает, какой кофе он хочет получить в конечном результате. Он знает, что что он получит, да. Если у него не получилась там какая-то первая чашка, да, то есть он понимает, что он неправильно сделал. То есть он видит результат, вот, и знает, как приготовить вторую чашку так, чтобы получить исправить, да, этот результат, вот манипулировать, скажем так, или управлять да, кофейным аппаратом, это тоже возможно. Хотя вроде бы аппарат настроен, вот он работает. Кофемолка там стоит, вот какой кофе она мелит, так она вот и выдает. На что же можно повлиять? На самом деле на многие другие факторы. Это там темпировка кофе в холдере, да, когда одна закладка, закладку сделал, затемпировал в холдере кофе. Степень этой темпировки как правильно затемпировать. Да? То есть поверхность должна быть гладкой э, при темпировке, не должно оставаться э, рассыпчатых вот, частичек, да, которые остаются. При установке холдера на пост, например, многие взял ударил, ударил холдером по посту, да, все, та темпировка, которая была, она уже рассыпалась, вот, и вода уже начинает проливаться через э, трещины, да, в этой темпировке, ну, по наименьшему сопротивлению, заваривание уже как таково не происходит, вот профессиональные аппараты выдерживают очень э, точные параметры, очень четкие параметры. То есть там м, довольно высокое давление, 9 атмосфер. Там э, э, довольно ну, точно выдерживается температура. Но в определенный момент можно выдержать эту температуру, когда она когда начинает готовиться кофе. Алексей, у кого нет аппаратов? Цикаво. Лате, так? У нас есть свои бачения цикавы. Лате, экспрессо, американо. Буквально в декілька хвилин, в одну-дві хвилини, кладіть нам, от який він має бути. У нас є своє сприйняття, яке ми п'ємо да, щоденно е, своїми силами. А я, який состав, як його правильно приготувати? От е, ці, ці види кави. Ну, давайте базове поняття. еспресо — 30 мл, приготовлене приблизительно за 25 секунд. Десь так, це є еспресо. Крім того, є рестрета. Это порядка 20 мл, приготовленные очень быстро, с низким содержанием кофеина. Это как виды напитков. Да? Есть еще такой напиток, как лунга, это порядка 50 мл. Это эспрессо с длинным проливом от слова лонг. Да? Вот. А что такое американо? Это эспрессо, но с добавлением горячей воды. Просто разбавленный эспрессо для увеличения объема, для снижения той плотности, которая вот есть при Приготовленні еспресо. Не кожен чоловік воспринимает таку високу плотність, дуже насичений вкус. Вот. Американо – це розбавлений еспресо, скажем так. Тобто ми можемо обирати каву за своїм вподобанням. І останнє питання, Олексій, скажіть, корисно це чи ні? Все ж таки, чи є якісь негативні впливи кави на організм людини? Ну, смотря... Чи пити з радістю, скільки заходить? Скільки випити, мабуть, кофе. Да? Я думаю, что полезно выпить, на, выпить на с утра чашечку кофе, полезно все-таки. Это ну, как-то стимулирует человека на дальше, на, наверное, ну, на полдня точно. Можно в обед еще чашечку добавить. Вот. И как раз, как раз наверное, вот одна-две-три чашки в день, я думаю, достаточно. Вот. Потому что если больше, большое количество кофеина в организме сразу вызывает ну, такие ощущение прям в глазах стреляет повышенное давление такое вот чувствуешь да подрыв конечно оно ну, бодрость такая ощущается но наверное все-таки бодрость высокая но она как-то негативно даже действует на организм вот большой если выпить там 2-3 чашки подряд вот. Не зовсім приєднано, Ну, у нас не було ще не одної чашечки кави, і зараз є можливість перерватися на цю ж саму э, таку чашку, чашку кави.